И снова здравствуйте. Предлагаю рассмотреть данное платье в подробностях. Но сегодня у меня походное условие, поэтому нет ни штативов, ничего, съемка с руки. Так что извините. Данное платье сшито из стопроцентного хлопка. Шириной он был 0,95, это с кромками. Примерно 3,5 метра. Осталось почти метр, чуть меньше. На самом деле я его не стала стирать, хотя обычно именно так и поступаю. Просто несколько раз хорошо прошлась горячим утюгом с паром. Посмотрим, что будет, когда я его постираю. Пока не приходилось. За пару выходов с ним ничего не случилось. Это твилл хлопок наподобие тонкой джинсы, такой средней плотности. Очень комфортный в пошиве, но осыпающийся достаточно. Поэтому все срезы было необходимо обрабатывать. Например, на воротнике. Остальные достаточно быстро можно было спокойно и так закрыть нужными швами. Данное платье это из разряда тех, которые довольны на 100%. 10 из 10 для меня. Оно комфортно по посадке. Мне нравится, как оно сидит внешне на мне. Мне нравится полностью, как я его обработала по комфорту обработки в процессе обработки этой самой, как это получилось. Мне нравится сам материал, его внешний, его текстура. То, как оно сидит на теле по комфорту. Вот просто полностью. Изначально я хотела немного другую модель. Для меня это было что-то наподобие модели Сафари платье. Топ, где много хлястиков, погончиков, карманов. Здесь нет ни одного кармана. Из хлястиков только держащий пояс. Поэтому так получилось, что в процессе пошива, создания конструкции я его переделала раза 3. Отказалась полностью от рукавов. Некоторые модели мы начинаем лучше чувствовать, когда их конструируем, когда понимаем свою фигуру, когда видим, как ложится материал. И так происходит, что да, иногда происходит изменение. Юбка мне нужна была изначально абсолютно прямая, но получилась достаточно расширенная и со складками. Изначально я в рельефы хотела спрятать все, но по моим ощущениям получилось лучше так, как получилось, и я довольна. Возможно, что-то похожее я все-таки сделаю потом в изначальном запланированном варианте. Но по моей фигуре, по ткани, по тому, как ложится она, я поняла, что вот этот вариант нужен, и получилось так получилось. И очень довольна. Говорить, наверное, здесь есть много о чем. Платье отрезное по линии талии. В некоторых швах присутствуют отстрочки. И для жесткости, и для внешнего вида. Но на самом деле внешний вид, он настолько теряется, в общем, рисунки, что это больше для эффекта обработки. Не черными нитками, потому что они бы смотрелись более заметно, и мне кажется, они здесь были бы совсем неподходящие. Не знаю, как камера правильно передаст этот цвет, но он не совсем бежевый, он с какой-то розовинкой. Покрупнее я попробую показать текстуру материала. Не знаю, насколько она выгорит, особенно если его стирать, насколько побелеет черный цвет. Текстура материала вот такая вот диагональная. По плотности материала, по его кручености, это больше похоже на тот материал, из которого делают сумки-шоперы. Да, это 100% хлопок, но вот именно крутка самой нити, она не как у джинсы плотная, она более мягкая. И более тонкая, и более мягкая. По внешнему виду похож на джинсу, по мягкости он мягче гораздо, тоньше, нежнее. Но он достаточно формоустойчивый из нужной ткани. И вот это получилось классно, что мягкий материал, но при этом формоустойчивый. Все-таки из-за вот именно вот этой разной структуры, что основа и утка, они разные. Вот эти диагональные нити, они создают дополнительный каркас. Получается легкий, тонкий материал, но из-за вот этих каркасных нитей он более прочный. Нет ни подкладки, как здесь видно, ничего. Рубашечный формат платья получился. Планку я прострачивала. Она здесь в 3,5 сантиметра. Для того, чтобы сделать отстрочку на 3 сантиметра, планка 3,5. С одной и с другой стороны. Знаю, что в начале, когда кажется, что это очень просто, но по факту именно расчет центра бывает сложноват. То есть центр он проходит по центру пуговиц, в данном случае кнопок, и
половина идет просто в перехлест. Так же, как и здесь, центр доходит до середины, а вот эта половина, она идет уже в нахлест. То есть нахлест смотрится двойным вот здесь, но центр проходит здесь, по середине вот этого расстояния. Также и здесь, для того, чтобы был вот этот припуск, где проходит строчка, чтобы она не с краю, 3 сантиметра, но 3,5 припуск. И, соответственно, он загибается также полностью на это расстояние. Так же, как изначально я хотела пуговицы, петли обработать на машинке, но найти пуговицы ни в моих обширных закромах, ни в интернете по-быстренькому не получилось. Поэтому это обычные Омега-15 кнопки. В том году купила себе пресс чугунный. Были скидки на него хорошие и очень довольна. Очень классно это все делает. Легко и просто. Раньше делала всем известным примовским прессом. Оказалось, как обычно сейчас, вот их много везде в интернете турецких. Хорошо, классно, удобно и легко. С собой, конечно, его как примовский набор не повозишь. А я, как и многие, вожу и машинку с собой. Раньше и примовский набор со всеми насадками, но теперь просто вот чугунину эту не повозишь. Неудобно. Таким образом, обтяжка кнопок, она происходит абсолютно просто, так же, как и обтяжка пуговиц. Кнопки ставятся самым простым способом. Все стандартно. Но прежде чем поставить вот эту верхнюю часть, вырезается, в данном случае из основной, круг диаметром. Если кнопки 15, то он вырезается почти в 2 раза больше или в 2 раза больше, потому что первый слой идет покрытие внешнее, второй идет точно так же на нижний внутренний слой, и еще необходимо по краю проложить вручную, допустим, стежок и стянуть его. После этого просто устанавливается кнопка, и оно уже прочно сидит, никуда не денется. Тем более нитка этот край внутренне затянут. Как обтягивать пуговицы, наверное, знают все. То есть для этого дела не нужны какие-то специальные кнопки. Самые простые, самые обычные. Выбирала разные рисунки. На видео показывала, сколько кнопок. В принципе, их не так заметно. На самом деле, вот с большого какого-то расстояния их и не особо. Очень понравился вариант создания самостоятельного пояса. Это основная ткань. Потом напишу соотношение талии и длины пояса. Он держится на 2 шлевках. В боковой, просто где удобно, там добавила их к платью. Сам пояс это просто сложенный материал. Он сложен здесь в 2 раза и вывернут. По центру, посередине оставила место, где его выворачивать. То есть не с какого-то края, чтобы весь его протягивать, а именно посерединке длины, чтобы оба края в центр вытянуть. Так будет проще. Меньше повреждается он. Вот с одного из краев проходит соединяющий шов 2 половинки. Здесь нет ни 3-го слоя внутреннего, ничего. Не укрепляла никаким флизелином, дублерином, ничем. Сделала несколько строчек, которые просто придают как каркас небольшую жесткость. Этого оказалось вполне достаточно для данного вида материала. Он и не сминается сильно, потому что, видимо, на таком месте расположен, что свобода платья самого на талии, его местоположение не предполагают сильных сминаний, и поэтому большой деформации здесь нет. Взяла для обтяжки самостоятельно пряжку. У нее здесь всего 1 центральная перемычка, поэтому обтягивала вручную. Вариантов, как это сделать, в общем-то, тоже достаточно, но надо помнить, что здесь 2 отверстия, поэтому вывернуть его, сделать сразу окошко и вывернуть не получится. Приходится делать с центральными. Вот примерно как-то так она выглядит с изнанки. Насколько аккуратно это вопрос. По-моему, ничего для первого раза. То есть здесь соединяются 2 половинки. Верхняя часть целиковая 1, делается 2 отверстия и вручную вот 2 половинки добавляются. Подробных мастер-классов ничего не делаю, такого в интернете полно, тем более я не профессионал, делала это в первый раз. Но здесь мне не хотелось, и на данной имеющейся в тот момент у меня пряжки не было язычков, которые бы фиксировали. Люверсы можно было поставить, но это было бы более такой вот заметный вариант. Мне нравится, вот, что здесь вроде бы видны детали, но при этом они такие не броские, не бросающиеся в глаза. И поясами завязывать, затягивать, мне как-то это все не хотелось. Поэтому
Для фиксации, чтобы не подтягивать постоянно пояс, я поставила здесь такую же обтяжную кнопку. Примерно поняла, на каком расстоянии мне комфортно, удобно постоянно держать. Пояс можно зафиксировать по длине, хватает, тоже надо учесть. Если, допустим, носить просто вот сюда, убирать его во вторую шлёвку. Мне понравилось сделать достаточно такую незаметную, неброскую кнопку. И аккуратненько вот так заворачивать пояс. Ну, можно еще и под уголок завести, и ничего никуда не выскакивает. Я пробовала разные варианты с разными рубашками за все свои годы шитья. Порой экстремально делала на тонкой вискозе без всего, но здесь все-таки хотелось строгих линий, прямых, отвесности. Поэтому, несмотря даже, что сам материал формоустойчивый, дополнительно все-таки лучше даже на очень тонких материалах, пускай безумно тонким флизелином или дублерином, но проклеивать, вот чтобы была геометричность, ровность, чтобы вот это место, оно было особо прочным, устойчивым. Поэтому здесь подходящим по плотности черным, по-моему, черным флизелином проклеено. Так, чтобы вот проклеивала внешнюю сторону, ну, то есть изнутри, но вот этот слой не подгиб. Поэтому важно было, чтобы вот сюда наружу не выходило лишнее. Соответственно, 3 сантиметра дублерина при 3,5 сантиметровой планочке нормально. Дальше. Я отказалась от рукавов, поэтому проймы обработанные шила я также это здесь, поэтому здесь у меня нет нигде оверлока. И, соответственно, тем, у кого нет оверлока, можно спокойно даже осыпающуюся ткань обработать на машинке зигзагом, подогнуть небольшую толщину, чтобы аккуратненько вот соблюсти линию, отстрочить ее, вот этот краешек, чтобы он не выворачивался. И точечно, ну, в данном случае у меня не по полной длине, внизу полной длины нет, верхняя часть более так называемым козликом, что ли, зафиксирована. На заднем фоне бушуют рыбки в аквариуме. Таким образом, здесь просто обтачка. Не целиковая, исключительно по проймам. Сейчас дойду дальше и выверну, покажу. Все швы изнутри обработаны вот так вот. Может, не очень аккуратно, но изначально так получилось, что я собиралась шить его у себя дома, и поэтому припуски были обычные под оверлок. Изменений, да, в этом плане по ходу именно по было очень много. Здесь чуть больше сантиметра или сантиметр. Я чертила припуски все примерно в сантиметр. Поэтому более деликатно, аккуратно подогнуть вот эти места было достаточно сложно. Я миллиметров на 5-6 обрезала внутренний слой, допустим, тот, на который настрачивается, и вот этот имеющийся сантиметр огибала внутренний слой припуска, чтобы вот это все застрочить. Видно, что сделано не очень аккуратно в плане вот ровности строчки. То есть кое-где, да, вот такие вот. Но если учесть толщину самой ткани, сколько она огибает, плюс толщину того, что она еще огибает какой слой, исходя из того, что это было под оверлок, сантиметровый всего припуск, ну, аккуратнее было сделать сложно. То есть где-то это идет нормально, плюс-минус, но вот где-то это чуть вот не очень ровная строчка, но в данном случае не предполагался такой способ обработки, поэтому для него, для такой ситуации, в принципе, неплохо. Это изначально была метка на ткани. Не знаю, стоит ли ее сводить, можно попытаться ее чем-то вывести, но меня она не смущает. При ширине ткани 95 сантиметров вместе с кромками такую широкую юбку уложить было неплохо. Да, еще осталось. Повторюсь, у меня были изменения, поэтому предполагалось, что у меня будут здесь рельефы и более узкая юбка. Переднее полотнище состоит из одной целиковой детали. Сложно увидеть в таком рисунке что-то. До низа потом про низ расскажу. Целиковое полотнище. Расширено параллельно, конически немножко параллельно. Но это детали рисунка. В то время как заднее полотнище, этого в принципе особо и не видно. Сама юбка состоит из 3 частей. Раз блок, 2 по ширине и 3 кусок. Это из-за рельефов. Из-за того, как расширено, из-за рельефов. Здесь по спинке юбка заложена
тоже небольшими совершенно складками. Я просто не была уверена, как я захочу заложить эти выточками или чем-то еще, и в итоге посчитала, что вот так по силуэту мне нравится. Несмотря на то, что, как бы ни странно было, для конструирования здесь у меня по спинке есть вот такие маленькие отрезные бочки. Обычно вот такие вот детали — это все-таки принадлежность к прилегающему лифу, который создает какую-то форму. При наличии вот таких вот свободно заложенных складок это не самый классический вариант построения, но так тоже можно, и, как мне кажется, выглядит платье неплохо. Скромно выражу, потому что считаю отлично. Обычного плечевого шва здесь нет. Кокетка. Повторюсь, что все швы для жесткости дополнительного исполнения не только закрытым способом сделаны. Да, есть более аккуратные варианты исполнения, там, где было чуть больше швов по ширине припуски. Для жесткости исполнения все они отстрочены еще и с лица. При этом кокетка сама по себе, она двойная. Таким образом, плечевая зона, опорная, усилена. Соответственно, шов есть только по спинке и по переду, плечевого шва нет. Усиленная плечевая зона двойным слоем дает дополнительную жесткость. Я показывала, пыталась обратить внимание на то, что здесь есть некоторая дополнительная свобода, когда рука направлена вниз. Когда рука приподнята, соответственно, это расстояние как раз идет на удобство, комфорт движений. Здесь я обращала внимание на то, что когда идет расчет глубины проймы, при поднятой руке и при руке, направленной вниз, эта линия выглядит по-разному. Когда рука поднята вверх, здесь кажется значительно таким большим расстоянием, но для руки, направленной вниз, особенно когда здесь столько слоев материала, здесь всего их 2 плюс припуски, тем более материал, вот видно, что он очень мягенький, но все-таки здесь сочетаются фрагменты, поэтому количество слоев увеличивается. Поэтому здесь нужна немного дополнительной свободы еще и на количество материала. Воротник. Отрезная стойка. Все классически, достаточно несложно. Но его можно заворачивать в 3 положениях, как я показывала. Чуть более стоящим, полностью практически отложным и немного сзади более вертикально стоящим и спереди таким более расслабленным, отложным. Отстрочку я делала полностью по вот этой части. Данный материал все-таки немного упругий, более жесткий, поэтому я попробовала, что получится с ним, как он будет смотреться, понравится ли мне, если отойти от того, что дублировать воротник. Он мягкий. Но материал сам по себе из-за вот этой своей твиловой структуры, твил, то есть крученый, из-за вот этого диагонального крученного направления нитей, он из-за этой формы устойчивости, хотя он такой мягкий, он так сильно не мнется, хоть это и 100% хлопок. Я всеми этими словами и внешним пытаюсь показать материал. Сейчас достаточно сложно по фотографиям бывает выбрать материал, особенно по описанию. Я уж молчу про все эти ошибки, которые бывают. Не всегда обман, даже ошибки. Поэтому попытка разобраться с материалом, как он на ощупь ведет себя, какие у него свойства, все-таки считаю это важным. Просто модель показать это не так интересно и познавательно. Таким образом, данный воротник не был никак продублирован никакими флизелинами, дублеринами или чем-то еще. Просто даже какой-нибудь тонкой батист. Мягкий, не мнущийся. Я рада, что я не стала его никак дублировать. Он полностью подходит под само платье, под его двойную кокетку
И мягкий, и устойчивый, и никакой излишней жесткости, грубости. По длине платье, рост у меня 165. Складки здесь заложены по переду также. Когда я строила, отвлекусь на секунду, пояс, важно было, чтобы вот эта кнопка спокойно могла проходить через пряжку. То есть ширины обычной пластиковой пряжки должно было быть достаточно для... Вот так она еще раз изнутри. Ширины пряжки вот на этом втором хлестике, второй части, должно быть достаточно для того, чтобы он мог пройти, чтобы этим можно было просто пользоваться. Кстати, когда обрабатывала, тоже было очень, вот как получилось, так получилось, из-за того, что материал очень осыпающийся. Здесь не должно быть достаточной толщины, чтобы это не выглядело совсем топорно. То есть какие-то неровности швов, излишнее утолщение вот в местах углов и так далее. Это все надо было убирать излишнее. При таком достаточно осыпающемся материале это не совсем легко и просто было сделать, но, по-моему, получилось неплохо. Итак, здесь отрезная часть. Когда, скажу еще, подбирала место расположения рельефов по спинке, какой должна быть обработка изнутри проймы, с чего я начинала сейчас говорить, нужно было, чтобы швы не пересекались, чтобы не было излишних утолщений в местах соединения швов. То есть швы, когда планируется любая обработка, где часто расположены какие-то швы мелких деталей, ну, например, вот это вот кусок. Швы не должны особо близко друг к другу располагаться. Кнопки себя показали, кстати, хорошо. Они достаточно прочные, но при этом не жесткие. То есть их можно расстегнуть легко, но они надежные. Вот так изнутри выглядит платье. Все швы закрытые, выточки складками заведены. В принципе, в изнанке ничего интересного. Все закрыто. Вот здесь пройма. Обтачка. Изначально я хотела полную кокеточку. Но по обработке потом решила, что чтобы не было столько наслоений, чтобы здесь все аккуратненько, тоненько, ровненько смотрелось. Это было очень важно. Каждый шов отглаживать, отстрочку делать. Чтобы все было аккуратненько, я решила вот здесь не кокетку полностью, обтачку до кокетки, а сделать полноценную обтачку, а кокетку уже укоротить. Вот здесь, с одной стороны, это дало вот в этом месте дополнительное плечевое укрепление. То есть вот в этом участке здесь 2 слоя, вот здесь 2 слоя. Но вот здесь от всех припусков, они, кстати, у кокетки, я их развернула, то есть они разложены швы от кокетки под кокеткой, от обтачки припуск под обтачкой. Да, есть отстрочка, но она исключительно обтачная, то есть по обтачке. Вот когда я подворачивала, насквозь здесь ничего нет. То есть снаружи кокетка целиковая, а вот здесь она доходит до обтачки. Линия сама округлая, и возможно, какие-то утяжки или что-то еще в процесс оформления мне не подходит здесь, мне не нравится. Поэтому я делаю подгибку сантиметра 1,5, не меньше. До сюда примерно идет припуск. Припуск изначально внутри достаточно большой, для того, чтобы отступить от края, чтобы вот снизу ничего не было. Снизу это просто загибка. Выкраивается отдельная полоска. Так как материал, как я уже сказала, 0,95, единой полосой по низу сделать не получится. Поэтому он состоит из 3 частей. При данном материале не особо заметно, если сильно не вглядываться. Ну, кто подол задерет и будет вот так вот впритык разглядывать, но даже при этом, я считаю, аккуратное исполнение может в любом варианте быть. Приточная полоса, обтачка. Изнутри также обработана зигзагом. Для того, чтобы не выворачивалась, она отстрочена вручную по всему периметру полностью. Вот. Так же, как и обтачка шов вот здесь.
внизу один. То есть она идет по кругу целиковая. Осталось добавить только про низ. На самом деле обработка угла, она несложная, но первое время она может создавать определенные сложности. То есть, чтобы это было как-то достаточно качественно. Первое время, когда только начинает шить, обработка низа может вызывать определенные сложности. Есть разные варианты исполнения. Самое главное, я считаю, чтобы был ровный уголок, не было излишних утолщений. Для того, чтобы платье смотрелось более отвесно вниз, именно вот вертикально, чтобы оно меньше развивалось, чтобы была более его жесткая, статная такая. Для него, я считаю, это очень важно, не развиваться. И поэтому просто подогнуть было бы не очень правильно. Тем более здесь достаточно округлая линия. Здесь никакой отстрочки внешней нет. А как фиксировать, если просто подогнуть? Ну, это было бы что-то неправильное. Поэтому здесь пришито. Здесь также, чтобы была дополнительная еще жесткость и ровность линии, не просто собраны вместе с собой, а еще и отстрочка. Ну, здесь не подогнуть, не показать. Этот материал, обтачка, на себя взял, то есть перегиб, перекат получается на эту сторону. Собраны вместе, отстрочены для излишней жесткости. Также здесь, чтобы ничего не выворачивалось, строго смотрелась отстрочка и вручную собрано. Естественно, на моментах швов можно сделать более сильную, подхватить оба материала вместе. Таким образом, в данном особенном материале с лица ничего не видно. Все аккуратно. Не знаю, как будет на экране, но сейчас мне оттенок отражается достаточно правильно. Спасибо за просмотр. До скорых новых встреч.